Мы уже начинаем потихоньку начинать наш эфир. Сначала проверка связи. Просьба написать в чатике, хорошо ли меня слышно и видно. Если вдруг хорошо, пожалуйста, поставьте в чате плюс. Если какие-то помехи, тоже, пожалуйста, напишите. Мы с вами начинаем ровно... Ага, вижу, плюсики люди ставят. Спасибо большое. Мы с вами начинаем ровно по расписанию в 15:00. Я приветствую всех. Меня зовут Азиза Раймбердиева. Я работаю редактором в издании Club KG, и сегодня я буду вашим модератором. Добро пожаловать всем участникам на третий индустриальный форум Media Top 100. Это самая крутая тусовка для медийщиков, журналистов, блогеров, представителей изданий. И сегодня, в этом году, она у нас впервые проходит онлайн. Я расскажу вам вкратце, как будет все происходить. У нас есть 1,5 часа с вами, из которых 1 час наш сегодняшний спикер Родион Скрябин будет вам рассказывать и показывать свою презентацию. Я активно вас призываю писать свои вопросы в наш чатик. Если кто-то из вас хочет задать вопрос голосом, у нас есть во вкладке Participants есть опция поднять руку, мы вас подключим, вы сможете голосом задать такой вопрос. То есть мы будем использовать вопросы из чата, кого-то, кто из аудитории хочет задать вопрос голосом, и у нас также сейчас идет прямой эфир на Фейсбуке. Наша замечательная коллега Валентина сейчас проверяет комментарии на Фейсбуке. Если оттуда тоже будут какие-то интересные, классные вопросы, мы подключим нашу Валентину, и она задаст вопрос. Перед тем, как мы начнем, я бы хотела вас призвать достать свои смартфоны, вот у меня тоже он есть, открыть сайт menti.com, или, может быть, если у кого-то из вас уже стоит приложение, его можно скачать в Google Play Store. В чем дело? Дело в том, что на протяжении всей презентации у нас будут некоторые интерактивные перерывы, во время которых наш спикер Родион будет задавать вам вопросы. Я призываю вас активно участвовать и отвечать, потому что это поможет составить какую-то интересную, и локальную для Кыргызстана картину. Я бы также хотела от имени команды Интерньюз, от имени команды организаторов выразить благодарность всем, кто сегодня пришел участвовать, послушать нас. Наш форум организован в рамках проекта MediaKey Интерньюз при поддержке USAID, и нас также поддержал институт ИДЭМ. Если у вас есть какие-то вопросы, пожалуйста, пишите в чатик. Я поприветствую нашего сегодняшнего спикера Родиона Скрябина. Это директор по развитию и советник в таких крутых изданиях, как Lifehacker и Burning Hat. Lifehacker — это как раз-таки издание, которое очень часто и очень активно занималось нативной рекламой, и для меня в какой-то момент это был ориентир того, как классно делать нативку. Родион, привет! Пока наш спикер подключается и... Я иду, я здесь, да. Ты привет. Здесь, круто! Как дела? Нормально, все хорошо. Сегодня хорошая погода. Жаль, что нельзя выйти и насладиться ей. Да, то же самое. У нас тоже просто зашибенная погода, но ничего, приходится подстраиваться. Родион, я как раз рассказывала нашим участникам немножко про то, что ты у нас работаешь директором по развитию в Лайфхакере, говорила о том, какое у вас издание. Я просто, знаешь, что заметила? Вчера, когда у нас выступал спикер Никита Белоголовцев, у него был вопрос на метре. Он спросил, с чем вы просыпаетесь по утрам? Напишите, пожалуйста, это типа приложение какое-то или сайт какой-то, который вы первым делом проверяете утром. И все начали писать Telegram, Instagram, WhatsApp, но там были люди, которые писали Лайфхакер, и это просто дико. Это классный показатель того, как ваше издание у нас. Вот. Спасибо, это очень приятно. Да, это очень приятно. Я в целом наслаждаюсь каждый раз, когда удается где-то поучаствовать в каком-то мероприятии на территории СНГ. Вот. Как-то раз я приехал читать доклад в Киев, вот, и заодно решил проверить статистику развлекательных изданий. Вот Lifehacker там входит в топ-10 развлекательных изданий в целом по государству. Это было довольно приятно. В общем, мне всегда очень радует, когда мы видим в нашей аналитике, что нас читает не только Россия, но и все братские народы, которые говорят, понимают друг друга на одном языке. Да, это очень классно. Супер. Что, будем начинать? Да. Да, окей, классно. Давай, значит, тогда я начинаю шерить свой супер экран, и мы поедем. Так. Давай проверим по чатику тоже, всем ли все видно. Ребят, видно ли вам то, что я транслирую? В чате. Я сейчас не вижу чат, потому что у меня full screen, поэтому скажи мне, видно ли там все людям, все ли в порядке. Мне все прекрасно видно. Я надеюсь, что нашим участникам тоже видно. Если вдруг что-то не так, они обязательно нам напишут. Классно. Окей, тогда поехали. Нас ждет продуктивный час трансляции.
Еще раз всем привет, рад всех видеть в онлайне. Честно скажу, что кажется, что мы уже все настолько пересобрались в онлайн-режиме. Я вчера снимал какую-то часть курса Skillbox в онлайне, мы уже провели с ребятами курс в онлайне двухдневный. Мне кажется, что мы уже полностью пересели на онлайн. Это какая-то довольно интересная история. Интересно, как меняется ландшафт всех этих мероприятий после того, как карантин закончится. Короче, всем привет, меня зовут Родион Скрябин. Давайте коротко расскажу про себя. Я директор по развитию лайфхакера, на самом деле чуть-чуть старой информации. Я в последнее время адвизор лайфхакере, и мне чуть-чуть поменялись мои обязанности, потому что я параллельно еще директор в конструкторском бюро Полиндром, где мы занимаемся производством корпоративных медиа, но к сегодняшнему мероприятию это не то чтобы имеет большое влияние. В общем, моя основная задача в лайфхакере в том, что я руковожу московским офисом, я стараюсь контролировать и обращать внимание на все самые большие проекты, которые мы делаем. Изначально в мои задачи входило в целом проработать то, как мы делаем нативную рекламу, почему, зачем и как это работает. Сейчас, к счастью, уже все работает, поэтому требует меньше внимания. В общем, да, читаю лекции, пишу про нативную рекламу, и вот с ребятами, с Никитой и с Арсением, Никиту вы уже видели, возможно, кто-то из вас вчера, Арсения еще увидите, вам предстоит это удовольствие, делаем конференцию МЕХ, об этом в самом конце напомню, дам ссылочки, чтобы вы обязательно это не пропустили. И еще самое приятное, что 3 года назад я попал в рейтинг лидеров медиаотрасли России, и после этого рейтинг перестал обновляться. И теперь я, видимо, навечно буду в рейтинге лидеров медиаотрасли России. Не знаю, хорошо это или плохо, но, короче, рейтинг не обновляется, поэтому я все еще с рейтингом. Классно. А может быть, я бы вылетел из него за это время. Окей. Давайте, значит, устроим проверку связи. Прямо сейчас заходите на ваших мобильных телефонах в Менте, вводите 28 90 33 и устроим с вами супер голосование. Сейчас я сделаю так, чтобы у меня что-нибудь включилось. Да, устроим с вами супер голосование. Тема этого голосования будет «Кто из народных артистов Кыргызстана вам нравится больше?». Давайте заходите в Менте, проверим, что у нас с вами работает связь, что голосования работают. Так, Давайте еще голосования раз работают, напомним неплохо. код нашей сессии 289033. Это нужно будет в самом старте цифры ввести. У меня вот... Ну смотри, уже есть и голоса, все неплохо. Скажи, пожалуйста, Азиза, кто тебе больше нравится из народных артистов Кыргызстана? Потому что Я нам тебе надо честно какую-то скажу, я очень хочу флуктуацию. сейчас за Бишаналиеву проголосовать, но я отдам свой Ага. голос Бекову. Это наш народный монасчи, сказитель, это люди, которые рассказывают эпос Манас по памяти, это очень большой труд. Я бы очень хотела поднять видимость людей в Кыргызстане, чтобы у нас это ценилось, поэтому отдам свой голос этому человеку. Круто. Ну, слушай, он даже на фотографии выглядит очень, очень эпично. Да. Вот. А я так Но в поняла, целом, Родион, ты будешь... Да. я не голосую, я просто смотрю, я не знаю, за кого голосовать, потому что я слабо представляю, не могу оценить, в общем, влияние народных артистов Кыргызстана. Я Но только мое хотела пошутить, предположение что в ты том... будешь наугад голосовать, просто вот картинка. Нет, это было бы неинтеллигентно, поэтому я просто Хорошо. наблюдатель. Вот, нет, я предполагал, что, значит, женщина должна победить, потому что в целом кажется, что женщины должны побеждать всегда. Вот. Так что Да, все звучит логично. Ну, круто. смотрите, в целом голосовалка работает. А сколько у нас сейчас в онлайне, Азиза, человек? У нас сейчас 61 человек Ну, всего то из есть всех. 50% проголосовало, значит, более-менее Я работает. думаю, Ребят, да. кто не успел проголосовать, заходите в Менте, вводите наш код собственно, присоединяйтесь дальше к голосованию. У нас еще будет несколько таких включений, но главное, что система работает, это важно. Окей, давайте, значит, к сути. Я сегодня пришел рассказывать про нативную рекламу. Кажется, что для начала, для того, чтобы рассказать о том, почему она всем нужна, почему она такая классная и хорошая, нужно начать вот с чести и достоинства, с защиты чести и достоинства нативной рекламы. Поэтому у меня есть несколько тезисов, почему я считаю, что нативная реклама – это хорошо, почему я считаю, что это правильно. Тут сразу же двигаемся в сторону очередной активности. Вы видите скриншот с нашего сайта, с сайта издания Lifehacker. И
Сейчас у нас практически 30 миллионов уникальных посетителей в месяц, у нас большое количество рекламы, в общем, как-то живем, понятное дело, что немножко оптимизировали расходы на время кризиса, но в целом давно и продуктивно окупаемся, существуем независимо ни от кого, и это, естественно, радует. Давайте попробуем поголосовать немножечко еще. Вот вам вопрос на засыпку. Какой формат издания, какой формат рекламы чаще использует издание Lifehacker? Сейчас у нас подгрузится голосование внутри презентации. Я верю в него. Сейчас что-нибудь случится. Пока А в начинаете Ментиметре голосовать. уже все обновилось, уже появился новый вопрос. Да. Ну, это Menti.com. параллельные процессы. У меня открыто несколько Круто. устройств. Я с одного управляю, с другого смотрю. Давайте, на чем зарабатывает Lifehacker? Вот пока 2 голоса вижу. Я бы хотела Как вы призвать думаете? наших зрителей, которые сейчас смотрят нас на Фейсбуке в прямом эфире, тоже активно участвовать. Вы тоже можете открыть сайт menti.com с телефона или с компьютера, как вам удобнее, и отдать свои голоса. Я знаю как бы ответ на этот вопрос, поэтому я не буду его озвучивать, но Нет, проголосуем. я покажу его всем честно, покажу распределение доходов. Вот, но пока вот давайте попробуем проверить, на чем мы зарабатываем. Давайте поясню для тех, кто, может быть, не сразу понял вопрос. Дисплей CPA – это всяческие пассивные способы заработка. Это истории про всякие баннерные сети и медийные размещения, редакционные форматы. Здесь как раз-таки подразумевается нативная реклама. Как-то не очень активно аудитория сегодня присоединяется к Ментиметру. Вижу, что Да, я почти бы половина с призвала нами уже. наших зрителей поактивнее голосовать, потому что очень интересно посмотреть, что думают наши ребята, в частности, про издание Lifehacker. У нас-то в Кыргызстане понятно, какая ситуация. То есть в основном все-таки медиа в Кыргызстане сейчас зарабатывают на том, что они размещают баннерную рекламу у себя на сайтах и пишут релизы или какие-то подобные материалы, то есть, ну, пиар-материалы скорее. Мгм. Поэтому мне интересно, вот как вы проголосуете. Я вижу, что с достаточно хорошим перевесом у нас побеждают редакционные форматы. То есть, да, Мгм. наша аудитория думает, что лайфхакер больше все-таки нативкой зарабатывает. Мгм. Мне кажется, это довольно очевидный ответ. Если люди хоть как-то соприкасались с тем, что мы обычно рассказываем про рынок, они должны примерно так себе представлять. Но мне лично просто очень доставляет удовольствие смотреть на анимацию Ментиметра, когда люди голосуют и цифры меняются. Это завораживающая история. Окей, давайте предположим, что половина проголосовала. 69% за редакционные форматы, 31% за дисплей CPA. Узнаем, как на самом деле. Вот наш последний отчет. Как видите, вы были довольно близки к правильному ответу. Лайфхакер зарабатывает в 60% на редакционных форматах и спецпроектах, в 40% случаев мы зарабатываем на дисплейной рекламе и всяких CPA-сетках. Ну, то есть вот большинство денег, которые получает наше издание, они как раз приходят из сферы нативной рекламы. Это вот один из тезисов про защиту чести и достоинства нативной рекламы от меня. Дальше хотел бы рассказать веселую историю, она меня до сих пор веселит. Она произошла в прошлом году на конференции Advertising Week в Нью-Йорке, которой, возможно, в этом году не будет. Не знаю, как там, значит, судя по тому, что сейчас происходит в Нью-Йорке, там тоже все конференции будут потихонечку перебираться в онлайн. Там была панельная дискуссия вот с красивыми, приятными людьми на тему нативной рекламы, и значит, бывший директор по контенту Херста Джоанна Коулс высказала довольно, как видите, агрессивную формулировку. Она говорит, что люди ненавидят рекламу. В общем, реклама — это все очень плохо, и у нее было очень недовольное лицо. И, ну, в целом, транслирует довольно понятный месседж. Действительно, реклама не то чтобы является предметом любви у аудитории, кажется, это довольно понятно. Не знаю, как по Кыргызстану, но, опять же, те отчеты, которые я читаю по исследованиям в России, до 30% людей просто не воспринимают рекламные сообщения и стараются их игнорировать. И казалось бы, что вот, ладно, бывший директор по контенту Херста высказался, а сейчас вот бренд-менеджер из Procter & Gamble должен сказать: да нет, знаете, нативная реклама, то есть реклама — это хорошо, мы любим рекламу. То что явно, что Procter & Gamble, компания из топ-100 рекламодателей, должны много вкладывать в рекламу. А как видите, он тоже такой, типа, да, мы пытались построить экосистему рекламы, но оказалось, что чем больше рекламы мы создаем, тем больше возникает шума, и реклама становится менее эффективной, что довольно грустно. И вот еще один тезис от него, здесь подчеркнул слово journalism, что кажется, что нам нужно рекламу каким-то образом
переводить в мир создания контента, и в том числе технологий, журналистики, музыки. Как раз-таки вот про журналистику это все история про нативную рекламу. Я думаю, что в нативной рекламе тоже есть порог количества материалов, и тоже большое количество рекламы может создать много шума, но нативная реклама в целом имеет более долгий процесс производства, она более сложная, она более обширная, в том числе довольно часто можно написать про один и тот же бренд в разных плоскостях, поэтому создать шум с помощью нативной рекламы тоже, конечно же, можно, но гораздо сложнее, чем это делать с помощью классической рекламы. Дальше хотелось бы рассказать второй тезис про защиту нативной рекламы, это тезис про гуманистический подход. Это довольно важная штука. Давайте коротко расскажу. В общем, вы видите на этом слайде две фотографии Греты Тунберг. Одна фотография Греты Тунберг, где она в детстве. Здесь она только задумывается о том, чтобы начать кричать на взрослых людей во время пленарного заседания ООН, а вот, собственно, на нижней фотографии Грета Тунберг в полной своей, как сказать, в полную силу уже рассказывает о своих важных историях. Есть два подхода. Гуманистический подход и административно-авторитарный подход. Расскажу, в чем разница этих подходов коммуникации с людьми. Административно-авторитарный подход – это традиционный рекламный подход, это направленный императив, когда мы говорим аудитории, мы говорим, типа, вам нужно купить это. Мы что-то изобрели, мы что-то придумали, у нас появился новый тариф, вам срочно нужно это сделать, и мы вот как бы чуть-чуть давим, ну, даже иногда не чуть-чуть, вспомните какие-нибудь особенно навязчивые рекламные кампании, которые увеличивают частоту взаимодействия, можем даже сильно давить на нашу аудиторию для того, чтобы они приобретали товары и приносили нам деньги. А гуманистический подход, одним из приверженцев этого подхода был Абрахам Маслоу, вы все его прекрасно знаете по пирамиде Маслоу, мне кажется, это все знают про Маслоу, что есть пирамида Маслоу, а еще вот он занимался разработкой гуманистического подхода. В гуманистическом подходе высшими ценностями является самоактуализация личности, творчество, любовь, свобода, ответственность. Ну, вы все это сами прекрасно видите и читаете на слайде. И идея в том, что разница между гуманистическим подходом и административно-авторитарным следующая. Значит, гуманистический подход – это когда мы пытаемся людям объяснить, что им что-то нужно или что-то не нужно, используя взаимодействие с их основными ценностями. Вот возвращаясь, рассказываем про самоактуализацию личности, о том, как наши продукты помогают им творить, любить, достигать каких-то определенных уровней свободы, воспитывать ответственность, позволять быть автономными единицами общества и так далее. А административно-авторитарный подход – очень хорошее сравнение. Я раньше его всегда приводил, когда рассказывал про административно-авторитарный подход. Мне кажется, что сейчас это особенно актуально, потому что административно-авторитарный подход в целом в управленчестве применяется как раз-таки во время чрезвычайных ситуаций. Это когда есть группа людей, за которых мы несем ответственность, и есть ситуации, в которых мы должны сказать этой группе людей: ребята, вот сейчас мы собрались, надели маски, пошли по квартирам, сели, не выходим и ничего опасного не делаем. И вот наша реклама, она очень часто как раз-таки злоупотребляет таким подходом к людям, а людям очень нравится, когда взаимодействуют с их приятными сторонами. Поэтому гуманистический подход – это система взаимодействия, которая классно должна работать на протяжении долгого времени, когда мы работаем с человеком, исходя из его важных ценностей, из того, что ему нужно. А административно-авторитарный подход – это история про импульс. Ну, если хотите, административно-авторитарный подход применим, когда у нас, не знаю, черная пятница, когда у нас какой-то супер-сейл, когда мы все продаем за бесценок. Это хорошая история, когда мы можем сказать: встань и иди. Знаете, как на хороших религиозных собраниях. Встань, иди и покупай. А можно подвести небольшой? Остальное, да, Получается, давай. если я правильно поняла, то авторитарный подход – это когда мы в читателя прям кидаем рекламой и кричим ему: «Эй, смотри, там Азина 3 топора» перед просмотром фильма какого-то или подобное. А гуманистический подход – это когда мы любим и ценим нашего читателя, заботимся о нем и хотим, чтобы он получал в первую очередь полезную, актуальную и важную для него информацию. Вот, Я бы так. лучше не сказал, Азиза. Все именно так, да. Я бы лучше не сформулировал. Поехали дальше. Поэтому, естественно, голосуем за гуманистический подход, потому что люди – это в том числе, наша аудитория – это наш ресурс, о котором нужно заботиться. Нужно всегда помнить, что любое издание очень долго выращивает собственную аудиторию, очень долго занимается приростом этой аудитории, потерять их довольно легко. Поехали. Дальше. Есть важный большой тезис о том, что интернет сделал большой бум. За последние 50 лет мы оказались вдруг в эпохе цифровых коммуникаций, и это сильно повлияло довольно на
медиа. Есть прекрасный, замечательный профессор университета Наварры, по-моему, с факультета медиакоммуникации Хосе Луис Ориуэлла. Он занимается тем, что рассказывает о том, как трансформируется современность, как трансформируется реальность, исходя из цифровых предпосылок. У нас вот есть замечательная статья, которую мы переводили в блоге от Хосе Луиса. Он писал такой замечательный материал «10 новых парадигм медиакоммуникации в эпоху цифровых технологий». Мы перевели ее на русский, чтобы все могли почитать. Я думаю, сейчас Азиза организует ссылочку в чатик, чтобы все могли на нее полюбоваться. Да, я как раз хотела поделиться с Потом. нашими зрителями, участниками тем, что мы, наверное, не будем вас прерывать от презентации, очень важной, полезной, интересной. После того, как закончится форум, всем участникам, которые зарегистрировались в Zoom, мы отправим ссылочку на email. Они получат, точнее, не одну ссылочку, они получат email, где будут все ссылки, о которых говорит Родион, чтобы вы в свободное время могли посмотреть, почитать и что-то для себя вынести оттуда. Окей, тоже нормально. Да, в общем, получите ссылку на эту статью. Классно. Еще есть замечательная книга, вы, наверное, все точно слышали эту формулировку. Если вам интересен мир медиа, то вы слышали ее, наверное, 1000 раз за последнее время, что вот физические носители медиа ушли, для нас мы больше не продаем полосы, мы больше не продаем время в эфире, рекламные блоки, мы продаем внимание аудитории. То, что в интернете невозможно ограничить потребление контента количеством полос или количеством времени. И это теория, которую разработал Тим Ву. Есть вот замечательная книга у него «Продавцы внимания». Советую всем к прочтению. Если чувствуете, что у вас после того, как мы сегодня поговорим, есть пробелы в диджитале, начните с Дэвида Мирмана Скотта. Она есть на русском языке, естественно, она есть на английском. Это вот довольно старая книга, если не ошибаюсь, она 2012 года. «Новые правила маркетинга и пиара». Она сегодня уже мало применима, но она довольно классно работает для погружения в диджитал, для того, чтобы понять, как люди, которые занимались много и продуктивно офлайном, мыслили, когда переходили в диджитал-среду. Ну и не устаю последние 5 лет рекомендовать на русском языке Майкл Стелзнер «Контент-маркетинг». Тоже длинный путь человека, который пытался придумать, как взаимодействовать с аудиторией в рамках гуманистического подхода и как сделать контент, который людям интересен, чтобы зарабатывать на этом. Вот, мне кажется, что с защитой чести и достоинства мы более-менее закончили. Давайте теперь перейдем к формальности, потому чтобы дать определение и дефиницию нашему подходу, чтобы вообще понять, что такое нативная реклама. Значит, есть несколько подходов. Первое документальное определение, которое есть, сформированное, на которое ориентировался рынок, его выпустила студия Interactive Advertising Bureau, IAB, наверное, вы все знаете, это компания, которая занимается большим количеством исследований в рамках маркетинга. Они выпустили Native Advertising Playbook, все зачитывались этой книжкой. Она, к счастью, не очень большая, в ней много наглядных графиков, схемы, она очень понятная. В общем, она рассказывала про то, что такое нативная реклама, и это был очень широкий взгляд, таким образом, что под нативную рекламу попадало все, что угодно, начали даже, поскольку новые слова в маркетинге работают как паразиты иногда, то есть вот появляется некий термин «нативная реклама», звучит очень классно, можно продавать очень дорого, кажется, что всем хочется, и начали продавать нативную рекламу в комментариях, нативную рекламу на всяких форумах и так далее. Короче, было очень широкое понимание того, что такое нативная реклама. Понятно, что можно называть нативной рекламой все что угодно, но есть очень понятный сектор того, как она работает в рамках медиа. И, к счастью, в 2017 году медиа-исследователь маркетинга Дейл Лавелл выпустил книгу Native Advertising Essential Guide, где выделил конкретное направление работы нативной рекламы внутри изданий. Тоже получите ссылочку. У нас есть короткий перевод, отрывка из этой книги, адаптированной категории нативной рекламы, о которых вам нужно знать. На основе определения Дэвида Лавелла он ввел такое определение, как true native, потому что есть нативная реклама, которая означает все, что угодно. Нужно было все это сузить. Мы использовали эту предпосылку от Лавелла, и на основе этого внутри себя написали определение, что такое нативная реклама. Не знаю, делайте скриншоты, обнимайтесь и радуйтесь. Я с удовольствием рассказываю всегда про это определение. Это ваше внутреннее в лайфхакере определение, да? Да. Ну, нам, понимаешь, слушай, если ты много чего-то делаешь, ты точно должен понимать, как это работает. Поэтому мы внутри себя... У нас есть много разных гайдов по разным продуктам, но начинать нужно, конечно, с определения. Поэтому мы называем то, что мы делаем, настоящая нативная реклама.
И это выглядит следующим образом. Это контент, созданный изданием в партнерстве с рекламодателем, который соответствует редакционной политике и стилистике издания, не скрывает свою коммерческую сущность, открыто говорит, для чего сделан. Нативная реклама решает бизнес-задачи рекламодателя и приносит пользу потребителю. Давайте чуть-чуть разобьем на кусочки. Понятно, что это контент, тут объяснять ничего не нужно. Во-первых, про создание издания в партнерстве с рекламодателем. Есть важный тезис: вся нативная реклама должна производиться внутри издания, потому что в первую очередь это контент, который должен потреблять читатель конкретного издания. Поэтому не работает история, где клиент приносит статью и говорит: вот материал, пожалуйста, разместите у себя на сайте. И, наверное, это должно стоить в 3 раза дешевле, потому что мы за вас сделали всю работу, написали офигенный текст. Каким бы офигенным ни был текст у клиента, он никогда не будет стопроцентным попаданием внутрь издания, потому что эти люди не работают внутри издания, не понимают, что, как коммуницируют с аудиторией. Следующее. Именно поэтому контент соответствует редакционной политике, стилистике издания. Например, у нас есть определенные стоп-категории, о чем мы не пишем. Есть, вот, вы знаете, суперизвестная история про то, как... Блин, у меня вылетело из головы, как называется издание. Ну, короче, в Штатах вышла реклама церкви саентологии, и это противоречило редакционной политике издания, и пришлось этот материал снимать. Это довольно такая громкая была разборка на рынке нативной рекламы. Вот мы тоже, например, не пишем ни про религию, ни про политику, ни про какие-то желтые сплетни, поэтому эти материалы, ну, то есть такой нативной рекламы в нашем издании никогда не будет. Дальше, про не скрывает свою коммерческую сущность, мы считаем и искренне верим в то, что все рекламные материалы должны соответствовать закону о рекламе. У нас чуть-чуть посложнее, потому что в Штатах есть специальный закон о том, как должна работать нативная реклама в материалах. У нас все подчиняется общему закону о рекламе. Не знаю, опять же, как это работает в Кыргызстане, предполагаю, что примерно как-то так же. Любой рекламный материал должен быть размечен как рекламный материал, и мы должны об этом сообщать аудитории, потому что это честно, и внутри материала мы должны говорить, для чего он сделан, потому что довольно интересный произошел поворот. Компании сказали: окей, вам нужно ставить пометку партнерский материал, но тогда не указывайте внутри нашу компанию. Мы, значит, не должны нигде засветиться то, что это наш материал. Это тоже неподходящая история, потому что в таком случае у аудитории возникает вопрос: а для кого написан этот материал, кто является бенефициаром? Это должна быть довольно честная, открытая история. Ну и важно, что нативная реклама должна решать бизнес-задачи рекламодателя. Это понятное слово реклама, но мы решили это пояснить. И важно, что она должна приносить потребителю пользу, потому что в противном случае мы обманываем ожидания аудитории, потому что они ждут, что любой контент, который производится внутри издания, должен какую-то пользу приносить, либо нести какие-то сервисные задачи, решать, там, типа, информировать аудиторию, точнее, даже информировать — плохая задача, там, давать доступ к свежей информации или помогать решать задачи, или, например, веселить, что тоже хорошо, типа приносить эмоции, радовать аудиторию, тоже вполне себе задача. Без этого никак. Это сразу же вычеркивает все разнообразные пресс-релизы. Пресс-релизы не нужны никому. Пресс-релизы никому не интересны. Ну, то есть, во-первых, важный тезис: никому не интересны бренды. Ну, то есть часто бренды думают, что в целом они существуют в мире какого-то интереса аудитории. На самом деле нет. Интересны максимум продукты, бренды глобально слабо интересны, если это не суперглобальные бренды из разряда Coca-Cola, да и таких примеров довольно мало. Вот. А второе, пресс-релизы никому не нужны, потому что обычно, ну, типа, если эта информация кому-то интересна, про это кто-нибудь напишет. А в формате пресс-релиза публикация — это обычно бесполезная трата денег и полос в печатных газетах. Окей, тут еще одна ссылка, она, возможно, вам пригодится. Это ссылка на наш редакционный манифест о том, как Lifehacker делает нативную рекламу. Возможно, вы тоже там что-нибудь подсмотрите, и вам это будет полезно. Еще есть классное исследование от CGR. Они сделали большую статью, точнее, не они, а вот Ава Шира сделала статью, точнее, даже не статью, а гайд про нативную рекламу. Она собрала все данные, которые были на конец 2018 года, по-моему, или 2019. Мы все еще пытаемся перевести и выпустить на русском. Честно, просто руки не доходят. Мы уже перевели весь этот гайд. Рано или поздно мы его тоже выпустим в нашем блоге. Пока оттуда маленькая цитатка. Как мне кажется, важно это понимать в рамках нативной рекламы, то, что основная функция нативной рекламы — это заимствование авторитета издания. Именно поэтому каждое издание должно трястись над тем, какая нативная реклама у него выходит, потому что
Вот есть холодная реклама, это когда мы, не знаю, там, смотрим с вами сериал, давайте на каких-то простых штуках. Мы смотрим сериал на телеке, получаем от него удовольствие, нам он нравится. Затем есть рекламная пауза. К рекламной паузе мы относимся априори нейтрально, скорее негативно, потому что кто-то прервал наш сериал, мы обязаны прерваться на 5 минут. Там крутятся какие-то рекламные ролики, но мы можем это оптимизировать, можем решить, что, ну, там, сходить в холодильнике, взять, там, не знаю, свежую какую-нибудь закуску и пойти снова смотреть сериал, но мы нейтрально относимся ко всем рекламным роликам, то есть они нам все одинаковы внутри этого блока. Нативная реклама не нейтральная априори, потому что это реклама, которая внутри того, что делает издание, которое вы и так читаете. Поэтому это про шеринг и заимствование авторитета. Дальше давайте про исследования расскажу. Мы каждый год до этого года, в этом году, вероятно, ничего уже не будет, как это не грустно говорить, но проводили исследования 2 года подряд рынка нативной рекламы. Нет никаких больших исследований. В России никто это особо не изучает, поэтому мы проводили скромные, но исследования. Значит, в 2018 году у нас вышло первое небольшое исследование рынка нативной рекламы. Нам помогал факультет журналистики МГУ. Мы целый месяц исследовали ряд изданий, записывали все это в большую таблицу, все это есть в свободном доступе внутри материалов, можно полазить, покопаться, там, посмотреть на методологию, которую мы использовали, это все с открытыми данными. Значит, провели первое исследование. В следующем году к нам присоединился еще и факультет журналистики СПбГУ, и у нас появилось 2 контрольные группы, и вот, в общем, мы провели второй этап исследования, собирали данные про нативную рекламу, опять же, летом ровно месяц, потому что логично, у студентов летом практика, их можно использовать. Вот, мы немножко их эксплуатировали. Вот, давайте еще немножко поголосуем. Это будет тезис нашего исследования. Я вот меняю слайд. Формат, значит, вопрос будет такой. Какой формат издания чаще всего используют в нативной рекламе? Исходя из вашего опыта, как вы думаете, что чаще выходит? Я бы хотела напомнить нашим зрителям, зрителям в Zoom и зрителям на Фейсбуке, что код 289033, повторю еще раз, 289033, если вы его введете один раз, то у вас страница будет автоматом обновляться. Вот, я призываю всех, потому что на самом деле очень интересно знать ответ на этот вопрос. Это язычные издания в России, и мне кажется, что ситуация, если развивать активно нативную рекламу в Кыргызстане, может быть очень похожая и у нас тут. Большинство людей пока голосуют за статью и за... Из-за спецпроекта, да. Ну, тут, знаешь, тут про насмотренность, что вы чаще всего видите. Это, понятное дело, что это такой довольно субъективный вопрос. Типа, что, как вы думаете, что чаще всего используют издания? Это скорее вопрос про что вы чаще всего видите, на что вы натыкаетесь. Да. Но это я то, что расскажу... в том числе... давай. Да, я просто расскажу, исходя из нашего опыта. На Клопе мы использовали нативную рекламу как модель монетизации с конца 2017 года, и вот по нашему опыту к нам чаще всего приходили непосредственно за текстовыми материалами статьи, да, то, что мы здесь имеем в виду, и за тестами. Почему-то рекламодатели очень полюбили наши клоповские тесты, и это прям активно использовалось, и на них большой спрос был. Но это вот то, как у нас это было. Тесты в целом любят на рынке, потому что тест воспринимается как в некоторой степени, мне кажется, что сейчас мы с тобой будем говорить про тесты, и у них будет расти процент, потому что так не зря же они говорят про тесты. Тесты довольно виральным форматом воспринимаются, тесты шерятся, с тестами хорошо взаимодействует аудитория, но из того, что мы понимаем по распределению конверсий внутри форматов, тесты классные для больших охватов, но тесты не классные для прямых конверсий, потому что там вот человек сфокусирован на том, чтобы получить ответ на интересующую его тему. Смотри, вроде бы уже голосование активное закончилось, так что можно подводить итоги. Значит, 45% да, у нас за статью. Да, что в целом логично. Давай просто попробуем запомнить. 45 за статью, 29 за спецпроект. Значит, на 3-м месте тесты, на 4-м карточки и на 5-м игры. Давайте посмотрим, какие данные мы собрали внутри нашего исследования прошлым летом.
У нас они вот такие. На первом месте, естественно, статья, но, правда, процентаж у нее, конечно, побольше. 72% материалов, которые мы зарегистрировали на главных страницах сайтов. Это была наша техника сбора. То есть мы заходили каждый день, наши исследователи заходили на главные страницы сайтов, искали все материалы, размеченные как партнерские материалы, как реклама, как спецпроекты, все это записывали в таблицу сбора данных. Опять же, вам пришлют ссылочки на все наши материалы, можете покопаться. Я лично просто удовольствие получаю, копаясь в исследованиях и смотря на методологию, может быть, вам тоже это понравится. Значит, вот наше распределение. 72% статья, на втором месте спецпроекты, на третьем месте карточки и тест, и на четвертом месте игры. Следующий график, он про то, как меняется формат внутри нашего скромного исследования. Опять же, он не претендует на какое-то рыночное правило, потому что это 1 месяц ежегодный, летом изучение небольшого количества изданий, потому что на самом деле изданий гораздо больше, но мы такие вот, типа, за которые мы следим. И, как видите, количество статей чуть-чуть увеличилось, что в целом, наверное, ни о чем глобально не говорит. Карточек количество уменьшилось, их в 2018 году было практически 25%, тесты остались неизменными, стало побольше игр, стало больше спецпроектов. И я думаю, что вот из этого, опять же, субъективного графика довольно интересный факт, что количество спецпроектов увеличивается, и это то, что я вижу в том числе тенденцию на рынке. Это история про то, что клиенты все время хотят чего-то нового. Они приходят именно с таким запросом: ребята, мы хотим чего-то супер неожиданного, чего ни у кого не было. Поэтому на Я это здесь стоит обратить поясню. внимание. Да, Мгм. сори. Я здесь поясню Давай. просто для нашей аудитории, которая так часто с нативной рекламой, возможно, не сталкивалась. Карточки — это Мгм. объяснительный формат текстового материала, где мы в формате эксплейнера, то есть объясняем, рассказываем либо о каком-то явлении, либо о какой-то тенденции, либо просто как что-то делать, грубо говоря. У меня вопрос к тебе. Как ты думаешь, почему у вас спрос со стороны рекламодателей на карточки так сильно упал в 2019 году? Слушай, я думаю, что, ну, в целом, лично мое мнение, и многие на рынке это разделяют, что карточки — это просто разновидность статьи. Вот, то есть Мгм. глобально карточки — это просто структурированная статья, которая еще и графическими элементами поддерживает вот эту некоторую структуру. Поэтому, ну, во-первых, не у всех изданий есть карточки, то есть не у всех есть такой формат верстки. Мы в 2019 году изучали больше изданий, возможно, у них просто нет такого формата. Поэтому карточек стало меньше в глобальном смысле, а статей стало чуть больше. Вот. А во-вторых, ну, карточки чуть менее популярными становятся со временем, и это классно, потому что я считаю, что у карточек есть очень прикладная область применения, это рассказывание сложных историй. А не все истории внутри нативной рекламы сложные. А когда все, что угодно пытаются превратить в карточки, это немножко, ну, типа, деструктивное использование формата. Ну, вот. Давайте коротко, ну, типа, я тоже поясню, да, статья понятна, по карточкам, да, это вот структурированная статья пошаговая, тесты понятно, игры — это совершенно любые игры, текстовые, нетекстовые, платформеры, что угодно, на что придумали, а спецпроекты — это, прошу прощения за формулировку, это некоторые страницы, как это называет наш арт-директор, сейчас, подожди, мне неудобно, что я употребляю такие слова, поэтому я, значит, замялся, со свистелками и переделками. Это вот некоторые такие страницы, на которых все переливается с анимацией, и, естественно, там тоже есть текст, но это вот некоторая область спецпроектов. Это красиво сверстанная Давайте, страница, да, да, где у нас по да, верстке все анимировано, летает, прыгает. Да, мы тоже такое пытались сделать. да. Ну, рано или поздно к этому приходят все, потому что клиенты просят сделать что-нибудь оригинальное. Дальше то, что мы то, что мы исследовали, то, что нам кажется довольно важным, это объем внимания к бренду внутри публикации. Это вопрос про стеснительность. Ну, насколько откровенно можно говорить о том, что это партнерский материал, насколько это область скрыта или нет. Как видите, самый популярный формат интеграции бренда внутрь нативного материала — это упоминание не менее абзаца. То есть это где-то мы рассказываем о чем-то, а потом появляется абзац, где мы говорим о том, что а вот у нашего клиента X есть такой-то продукт, и это прекрасный продукт, который вам нужно попробовать. Весь текст — это в формате каких-то больших эксплейнеров про продукт, или, например, в нашем случае, в случае лайфхакера, это история про
обзоры, ну, не знаю, то есть купил у нас клиент обзор мобильного телефона, и понятно, что вся статья будет про этот мобильный телефон, это будет весь текст про клиента, условно. И, как видите, тоже 26%, 72 материала — это простое упоминание, это когда вначале мы каким-то образом сообщаем, что вот, мы с компанией N провели такое-то исследование и решили рассказать вам о 10 самых лучших онлайн-играх во вселенной. Такие вот типа классные, более, наверное, более пиар размещения в материалах. И еще один важный вопрос, который для нас тоже является зоной важного внимания, потому что тоже про предмет стеснения, сколько ссылок в материале нормально ставить на клиента. И как видите, 27% изданий ставят, точнее, в 27% партнерских материалах, в 75%, ставится 5 и более ссылок. У нас, не знаю, это может быть субъективная штука, но мы всегда сидели и размышляли, что, кажется, больше ссылок, значит, есть вероятность, что по ним больше кликнут, но не убьет ли это внимание читателя. Как видите, это довольно нормальная рыночная практика — ставить много ссылок на клиентов внутри материала. Дальше довольно важная, как мне кажется, штука. Это мы смотрим, какие категории клиентов покупают нативную рекламу. Опять же, это исследование исключительно по России. Непонятно, возможно ли это транслировать на рынок Кыргызстана, но почему бы и нет. Мне кажется, что многие процессы у нас должны быть довольно похожими. Вот видите, есть топ-6 категорий брендов, которые больше всего покупают нативной рекламы по итогам 2019 года и по итогам нашего супермаленького исследования, но все же, кажется, оно отражает немножко рыночные тенденции. Во-первых, это услуги в системе образования, потому что онлайн-образование растет, и после кризиса онлайн-образование вырастет еще гораздо сильнее, потому что кажется, что все перебрались окончательно в онлайн. Например, никому не нравится, как проходит обучение школьников на удаленке сейчас. Все жалуются, что это непонятно, что учителя не адаптированы, что система не приспособлена к работе. И довольно большое количество семей, я думаю, принято решение перейти на какие-то более системные онлайн-решения. И это вопрос, как забрать у них деньги. И я думаю, что онлайн-образование принесет деньги вновь, как только они появятся, либо они вообще не пропадали у них. Аудио-видеопродукция, игры — это какая-то штука про развлечения, это всякие стереосистемы, это, короче, всякая домашняя бытовая техника про развлечения. Ну, то есть все, что не касается там, типа кухни и ванной, телевизоры, приставки, звуковые системы, там тоже, видите, есть деньги. Важно, что всегда, сколько бы мы ни смотрели на рынок, всегда есть деньги у банковской сферы, то, что у них довольно сложные продукты. Сейчас еще, например, в России начали активно развивать малые индивидуальные инвестиции, и про это можно много писать, и это много и хорошо продается. Строительство и ремонт. Сейчас, понятное дело, что у этой категории, наверное, будет просадка, потому что строительство и ремонт подразумевает коммуникацию с большим количеством людей. Сейчас это не то чтобы возможно, но, например, сейчас должен сильно вырасти запрос на обустройство уюта домашнего. Это, по крайней мере, то, что я замечаю. За последние месяц в моем доме появилось какое-то не огромное количество новых подушек, значит, вазочек и вот этого всего, в том числе даже живые цветы, потому что, ну, сидеть дома без цветов, оказывается, было не так весело. Вот. Транспорт. Здесь про все, что угодно. Это услуги, такси, каршерингов, какие-то путешествия, те сегменты, которые, понятное дело, сейчас испытывают очень большой стресс, но они довольно много и продуктивно размещались в 2019 году. И услуги из области торговли — это, понятное дело, в основном онлайн-магазины, потому что кажется, что всякие онлайн-ритейлеры и магазины, которые продают в один клик, и вот дорога к приобретению продукта максимально короткая, это максимально эффективные бенефициары внутри нативной рекламы. Дальше чек-лист про то, как сделать хорошую нативную рекламу специально для вас. Это, естественно, не серебряная пуля. Здесь не будет советов в стиле наберите воды, оставьте ее на окне с вечера, с утра выпейте и сделайте хорошую нативную рекламу, но кажется довольно абстрактный список, который может вам помочь. Во-первых, это то, что я всегда транслирую внутри нашей коммерческой редакции, внутри нашей клиентской службы. Важно разобраться в бизнесе клиента. Невозможно сделать хорошую нативную рекламу, если до конца не понимаешь все нюансы того, как работает бизнес, в какой области лежат деньги, как с ним взаимодействует аудитория, в том числе изучить, например,
отзывы, посмотреть на продукт. У меня был очень-очень давно классный кейс, как мне кажется, это субъективное мнение, что он классный, может быть и нет. Я давно работал в онлайн-образовании в компании «Нотология», и я занимался, когда еще видеоблогеры не были таким мейнстримом, как сегодня, это было 6 лет назад. Значит, когда еще видеоблогеры не были таким мейнстримом, их нельзя было купить в один клик, мы покупали нативную рекламу для проекта Foxword, это школьное образование онлайн, которое сейчас, скорее всего, будет молниеносно расти. И вот, например, по моим исследованиям, реклама работала лучше, если блогер сам тестировал продукт, разбирался в нем, и он гораздо более искренне про него рассказывал, и реклама работала лучше. Поэтому, наверное, не призываю, понимаю, что на больших объемах сложно писать только про то, что протестировали сами, но пытаться разобраться в продукте и в его преимуществах, недостатках – это важный момент перед тем, как делать хорошую нативную рекламную кампанию. Второе – это придумать идею в мире издания. Это один из самых сложных поинтов, особенно в рамках спецпроектов, но важно понимать, что мы всегда будем зажаты между двух сторон. С одной стороны, у нас будет клиент и его бриф, который просит рассказать о каких-то конкретных вещах. С другой стороны, у нас будет издание, которое, не знаю, уже рассказывало про эти вещи, или эти вещи точно не зайдут на страницах издания, что-нибудь такое. У нас всегда будут какие-то компромиссы. Важно их решать и помнить, что хороший нативный материал – это тот материал, который работает на клиента, а не тот, который написан так, как хочет клиент. И это важно в том числе для клиента доносить, поэтому в первую очередь я предлагаю, конечно, двигаться в сторону создания материалов в мире издания, которые работают на клиента, потому что это, кажется, гораздо эффективный путь. Дальше про совпадение из трех. Что такое совпадение из трех? Есть, значит, нам здесь придется прибегнуть к помощи небезызвестного Максима Ильяхова. У Максима есть такая практика, которая называется призма. Вот, я ее называю призма Ильяхова, потому что кажется, что больше это слово в современности никто не использует. Вот, значит, Макс, у него есть классная лекция, она есть в онлайн-доступе, тоже можете посмотреть, по крайней мере, презентация точно выложена в онлайн. Значит, Максим рассказывает то, что люди потребляют контент по разным причинам, но желательно, чтобы, ну, собственно, чем лучше мы удовлетворяем одну из трех направлений призмы внимания человека, или все три, тем лучше аудитория воспринимает контент. Ну, вот вам, например, материал, который называется «Повышение зарплат в 2020 году». У него есть высокий потенциал, потому что он про прагматику. Люди понимают, что вот я сейчас прочитаю про повышение зарплат, например, бюджетники, да, и пойму, как вырастут мои деньги, начну там, типа, пойду планировать личные инвестиции на следующий год. Ну, давайте еще вернусь к предыдущему слайду, недостаточно подробно рассказал. Значит, прагматика – это про то, какую непосредственную пользу принесет мне материал, который я прочитаю, может, я больше заработаю, может быть, я меньше времени потрачу, и появятся у меня какие-то дополнительные ресурсы. Эмоции – это про любопытство, интерес, радость и гнев. Это про то, чтобы удовлетворять эмоциональные потребности аудитории. Всем хочется эмоций. Мы такие животные, которые сидим на сильном эмоциональном допинге. Понятное дело, что есть перекосы, это кликбейт, да, когда мы пытаемся удовлетворить эмоции аудитории с помощью кликбейта, но кликбейт на то и кликбейт, что внутри всегда аудитория получает разочарование. Здесь история в том, чтобы надавить на эмоцию человека и удовлетворить ее внутри материала. Или социальное, это то, когда вы прочитали материал, и вам внутри становится лучше, вы чувствуете себя лучшим человеком, чувствуете себя лучшей версией себя. Например, я здесь всегда привожу пример, я читаю экономические сводки, я подписан на рассылку экономических сводок. И каждый раз, когда мне приходит это письмо в почту, я внутри себя испытываю глубокое уважение к себе, что я хочу разобраться в экономических сводках. На самом деле не то, чтобы прям сильно разбираюсь, но с точки зрения материала получаю социальное удовлетворение. Так вот, повышение зарплат – это про прагматику. Томские школьники победили в Международной олимпиаде по химии. Это про социальное, потому что это гордость, значит, к тому, что вот наши школьники-то ничем не хуже других, взяли и победили на Олимпиаде по химии, и в том числе про любопытство, потому что возникает вопрос, а что же там сделали томские школьники, чтобы на Олимпиаде по химии победить всех остальных? Ну и это мало прагматично, как вы понимаете. А вот классический пример статьи, которая никому не нужна, потому что, как видите, у нее очень маленькая красная призма. Компания X подписала стратегическое соглашение с институтом Z,
вообще непонятно, зачем нам это читать. Собственно, вы понимаете, что чем больше, чем шире эта призма, тем чем больше она удовлетворяет разные потребности аудитории, тем эффективнее заходит материал. Но у этого материала вот Максим предлагает ему решение, что нужно, чтобы сделать сильную публикацию, нужно ответить на вопрос, почему читатель захочет обратить на нее внимание. Например, выкрутить гордость на максимум, что вот наша компания X подписала стратегическое соглашение с институтом Z, и это невероятная гордость. Вот почему. Это будет давление на социальное. Можно попробовать выкрутить эмоции. Ну, наверное, в большей степени прагматику. Если компания X подписала соглашение с институтом Z, какая польза от этого будет аудитории? Может быть, никакой. Тогда непонятно, зачем писать этот материал. Дальше, это было про совпадение из трех. Про гарантии KPI. Важно, что нативная реклама не будет стабильным рекламным инструментом в глазах клиентов, пока она на этот инструмент не похожа, пока она похожа на пиар-закупки упоминаний, которые сложно измерить. Инструментом нативная реклама становится ровно в тот момент, когда она становится измерима. Измерение можно обеспечить путем гарантии KPI, для того, чтобы клиент мог на своей стороне считать разные циферки. Какие KPI гарантировать? Универсальное предложение – это гарантировать количество просмотров материала в уникальных посетителях и вести учет среднего CTR, это процент перехода на страницу клиента к просмотру материала. В общем, вести средний процент CTR материалов. Таким образом, сообщаете данные клиенту, клиент будет понимать, за сколько, условно, он покупает один просмотр внутри вашего издания и за сколько покупает переход внутри вашего издания. В конце может посчитать сквозную конверсию из денег, потраченных на размещение материала внутри вашего издания, к деньгам, заработанным на своем бизнесе. Поэтому важно, все очень жалуются, и в том числе мы, о том, что нативная реклама все еще не выглядит как понятный инструмент. И это важно, потому что рынки все еще, издания все еще не гарантируют, не дают некоторые данные, которые можно обсчитать, чтобы превратить их в математическую модель. И пятый тезис – это не делать стыдно. Сами понимаете, абстрактный, но это действительно так. Тут, наверное, из нашей практики расскажу про всякие фуфломицины. Есть довольно большой кусок рынка, который производит лекарства с недоказанной эффективностью, и это один из наших пунктов черного списка. Мы считаем, что про такое рассказывать людям нельзя, потому что это, хоть за это и готовы заплатить немаленькое количество денег, это обман нашей аудитории, потому что, опять же, не знаю, как это работает в Кыргызстане, в России очень много, за последние несколько лет выросло, точнее не выросло, компании старые довольно фармакологические, появилось очень много препаратов с недоказанной медицинской эффективностью, которые на самом деле продажа сахара. Но это всякая вот гомеопатия, которую рекламировать стыдно, поэтому мы ее не рекламируем. Ну, помимо этого есть еще список из 20 разных продуктов, которые мы тоже не рекламируем. Это с одной стороны, это с точки зрения клиента не стыдно. А с другой стороны, не выпускать материал, если кажется, что, ну вот, если за него испытываешь чувство стыда, кажется, что ты сделал что-то плохо или слишком сильно прогнулся. Важно вот такой воспитать в себе коллективную совесть перед своей аудиторией. Стыдно тебе показывать ей такие материалы или не стыдно? Подожди, Для а того, можно чтобы... вопрос сразу про Да, последний да, пункт? да, Это конечно. не стыдно. Давай. Смотри, вот какой момент. Мы с рекламодателем делаем какой-то клевый нативный проект. По ходу дела выяснилось, что он, возможно, не такой клевый, потому что рекламодатель хотел, чтобы это писалось каким-то канцелярским языком, например. Либо просто кто-то кажется, что вот не хватает чего-то, либо каких-то данных, нужно что-то добирать. Мы не хотим его выпускать сейчас, а у рекламодателя уже сроки, нужно видимость там в апреле повышать, и количество публикаций нам важно в апреле. Как вот такие моменты коммуницировать лучше всего с рекламодателем? Ну, проще говоря, как донести вот этот наш сугубо внутри кухни издательский момент до него, чтобы вот не зашквариться, грубо говоря. Я понял тебя. Смотри, ну, понятно, что здесь не будет никакого универсального рецепта, потому что все зависит от большого количества данных с разных сторон. Ну, например, что значит у клиента горят сроки? Ну, типа,
это очень абстрактное понятие, оно довольно часто используется в коммуникации, типа у нас горят сроки, у нас дедлайны, но нужно понять почему. Ну, например, потому что послезавтра закончатся скидки и рекламная кампания этого продукта, и актуальность материала пропадет, всякие такие штуки. Ну, во-первых, нужно понять, почему у клиента горит, ну, то есть действительно ли нет другого варианта, нужно выпускать только сейчас. Во-вторых, у нас было на практике несколько кейсов, когда мы понимали, что ну, что-то в итоге получилось не очень классное, и у нас было несколько кейсов, когда мы выпускали материалы, мы понимали, что они работают не так, как мы хотели, и мы делали еще один подход, ну, потому что понимали, что как бы это немножко фиаско, и надо сделать было иначе. И такие вещи мы с клиентами переделывали, естественно, бесплатно, но это довольно редкая практика, но она была. Второй вариант, есть такое волшебное слово «улучшить». Вот. Оно, кажется, магически влияет на клиентов, потому что когда мы внутри себя говорим о том, что, блин, кажется, это недостаточного качества, нужно это переделать, что-нибудь такое, это не очень в мире клиента. А вот когда мы говорим клиенту о том, что, чуваки, нам нужно еще, там, не знаю, 3 дня для того, чтобы улучшить наш совместный проект, это звучит понятно. Ну, типа, потратить какие-то усилия на то, чтобы он стал лучше. Если мы понимаем, что не сильно, ну, если понимаем, что горит, но умеренно, и мы понимаем, что клиент готов идти из категории улучшить, надо делать. А вот, например, ну, то есть надо переносить сроки. А если, например, это проблема из категории, вот, которую ты привела, что клиент ожидал, что это будет написано канцелярским языком, то, мне кажется, такие штуки нужно отрабатывать как раз-таки клиентским сервисом на вхождении. Ну, то есть это на моменте сделки, когда ты рассказываешь клиенту о том, каким образом работает нативная реклама. Понятно, что такие правила не рождаются на входе, понятное дело, что такие штуки сложно придумать сразу, понятное дело, что чтобы понять, что есть рисковая группа клиентов, которые хочет канцелярский язык, нужно таких клиентов повстречать, но сразу после того, как вы понимаете, что вот здесь была ошибка и что нужно это менять и так делать нельзя, нужно вот прописывать, прям постоянно вести некоторый живой документ, в котором обновляются правила, там, типа, никакого канцелярского языка, вот у нас есть свой язык, вы покупаете материал в нашем издании, мы будем писать нашим языком. Это, знаешь, классическая проблема, когда, например, в издании правила говорят политики, что вы обращаетесь к аудитории на «ты», вот, а приходит клиент, который говорит: ребята, у нас написано в брендбуке, что мы должны обращаться к аудитории на «вы». Вот, и это такой, или, например, у нас написано, что наше название должно писаться полностью заглавными буквами, а мы такие, типа, у нас есть правило в издании, что если мы пишем слово только заглавными буквами, значит, мы кричим на аудиторию. Это не круто. Мы не хотим кричать вашим названием на нашу аудиторию. Таких мелочей очень много. Это все вопросы клиентского сервиса, подхода через любовь, понимание и коммуникацию. Мне кажется, лучше потратить 2 часа на очередной созвон, попробовать, ну, то есть не факт, что это гарантирует какую-то эффективность, но лучше потратить 2 часа на созвон и попробовать сделать не стыдно, чтобы потом чувствовать хотя бы, что ты пытался как-то все это решить. Так, это вижу. Круто, спасибо. Да, про больше, как не делать стыдно, советую почитать мое, пожалуй, единственное любимое мое интервью из журнала «Кто студент?». Статья называется «Как не делать говно». Почитайте, это очень большое интервью, и, возможно, у вас съест много времени, но я все время шучу, что вот есть абсолютно бесполезная вещь в жизни — это закончить факультет журналистики. Вот, что вместо того, чтобы тратить время на факультет журналистики, просто прочитайте эту статью, там все самое важное написано. Почитайте, если вдруг понравится, я буду очень рад. Ну и дальше, к блоку про нативную рекламу в Кыргызстане, давайте еще немножечко поголосуем. Сейчас я пойду в свой Ментимото. Заходим снова в ваши ментиметры. Азиза, если не сложно, повтори код. Да, конечно, людей, у нас которые... код 289033. Еще раз повторю, 289033. В Zoom в чатик еще раз кину. Призываю всех в Zoom и наших зрителей на Фейсбуке голосовать. А пока вы голосуете, точнее не голосуете, а пишите. Я правильно понимаю, Родион, что в этом случае мы можем просто написать 3 вот слова какие-то? Да. Там сейчас у вас должна открыться, собственно, категория введения слов. Вот чувства, эмоции, только клоп. Видишь, это ты написала? Скажи честно. Нет, как ты почему Нет, думаешь, окей. что это я? Да не, я шучу, конечно. Расскажи, пожалуйста, расскажи ты. Давай, значит, какие 3 слова, по-твоему, описывают нативную рекламу в Кыргызстане?
Кыргызстане? Я думаю, что там у тебя пресс-релиз должен быть, нет? Нет, да? Ну, я думаю, что, скорее всего, исходя из того, с чем я работала, исходя из того, какие ожидания у рекламодателей, я бы сказала, что это прикольно, экспериментально и, наверное, начинается, потому что в Кыргызстане все действительно только начинается. Именно поэтому мы не боимся экспериментов, мы не боимся сами выдумывать какие-то форматы и делать это, ну, действительно прикольно. И таким образом диверсифицировать нашу аудиторию, привлекать более молодых людей, как-то так. Слушай, А, начинается, это очень хорошее слово, мне оно прям Да. понравилось. Оно прям хорошо описывает. Ну смотри, вот судя по тому, что пишет наша аудитория, значит, есть Эмоции. категория людей, которые, это, знаешь, это называется, наверное, нужно называть натив-диссиденты. Люди, которые не верят в нативную рекламу, вот они пишут, что она отсутствует или ее не видели. Наверное, это логично. Кто-то вот написал просто букву О, мне очень нравится. Или это ноль, наверное. Мне кажется, что это, возможно, сотовый оператор О, который так называется у нас в Кыргызстане. О, да, есть такой сотовый оператор, это Есть такой офигенное сотовый оператор, название. они называются просто О. Есть еще Билайн, ты там вот видишь, что они тоже есть. Ну, собственно, Да-да-да, я вижу, что много Билайна, да. на рынке очень большие игроки, скажем так, это сотовые операторы и банки, типа самые крупные, из тех, кто не Мгм. хочет экспериментировать, потому что у этих ребят денег много, у этих ребят есть полный план по пресс-релизам и по тому, сколько раз они в месяц где упоминаются, а все, что остается, они уже не боятся и игры делать, и тесты делать, и что-то придумывать, поэтому вот Прикольно. активки именно они заходят активнее всего. Так, Креатив, смотри, короче, у нас побеждают эмоции. Это самое часто употребляемое слово. Ребята, если вы еще не написали ваши варианты, я вижу, что всего обязательно 28 сделайте человек это. написало свои варианты. Да, сделайте это. Я вижу, что побеждают эмоции, что в целом интересно. Побеждает слово «интересно». Вот. Давай Джинса, ты выводы. видишь Какие там выводы слово можем сделать из джинса? этого вопроса? Да, вижу. А, Джинса, я думаю, что я бы и про российский рынок нативной рекламы так сказал, потому что все еще очень много изданий, которые делают джинсу. А по идее джинса должна вот соседним словом быть джинса, мало. Вот. Значит, видишь, в мгм. лоб. Ну что, мы можем как бы респектнуть Билайну, да, в Да, Кыргызстане, потому что кажется, что они довольно видны в том числе на рынке нативной рекламы. Э, И, мне вероятно, нравится, отсюда что из слово этого вопроса креативность. респект Клопу. Да, да, да. Спасибо. Мне Да. нравится слово Вот, креативность окей. тут, интересно, да, это прям, это, мне кажется, говорит, Мгм, мгм. действительно все только начинается, и люди начинают какие-то эмоции к этому испытывать, и любопытство, то есть, ну, а что это за Мне зверь такой? очень, мне очень нравится, знаешь, история про три слова. Нужно писать три слова, которые описывают нативную рекламу в Кыргызстане. И, значит, и три слова. Я редко замечала. Такой вариант ответа у вас есть. Вот. Я Кстати, ее не мало там видала. было, Тоже нормально. Да-да-да, мало да, есть, есть. новшество, интересное Да, слово, причем не по мало, всем мало стандартам. немного. Да, да, окей. Классно, ребят, спасибо, что поучаствовали в этом опросе. Это было довольно интересно. Если вы еще не успели написать, напишите. Мы потом посмотрим. Это голосование пока что не закрывается ровно до следующего. Это было прям интересно. Значит, самое важное слово, которое описывает нативную рекламу в Кыргызстане, давайте это запомним, это слово эмоции. Эмоции. Вот. Это, возможно, это ключ к победе. Э, Дальше я бы хотел провести следующую штуку, мы уже практически заканчиваем. Значит, это сегментация потенциальных потребителей нового продукта. Это, вы видели все точно эту таблицу, это вот кривая, как это называется на русском языке, кривая инноваций. Ее в 1932 году разработали Брюс Райн и Нил Гросс, когда исследовали внедрение новых сортов гибридной кукурузы у фермеров штата Айовы. И так получилось, что с 1932 года этот график до сих пор работает и работает абсолютно для любых инновационных продуктов. Вот нативная реклама на рынке тоже воспринимается как инновационный продукт. О чем говорит нам этот график? Он говорит о том, что 16% из тех, кто использует этот инновационный продукт, из 100%, 16% это инноваторы, это люди, которые в первую очередь подключаются к использованию этого продукта. Дальше есть 34% это ранние последователи и поздние последователи, там ровное распределение, и 16% это история за отстающими. Понятное дело, что меньше всего всегда будет инноваторов, потому что включение в новые продукты, исследование новых ниш, попытки продавать что-то новое, это всегда сложно, но важно запоминать, что инноваторы всегда получают больше
профита. Но здесь есть важный тезис о том, что между инноваторами и первыми последователями, которые тоже получают большой процент рынка и тоже получают много денег, есть большой разрыв, потому что все те, кто точно не вошел в первую группу исследователей, в первую группу тех, кто тестирует новый продукт, они смотрят, когда закончится этот период освоения новой ниши. И вот этот промежуток между инноваторами и ранними последователями, он обычно довольно большой. Но важно понимать, что если вы сейчас видите, что условно нативная реклама в Кыргызстане это все еще инновационная ниша, то, возможно, сейчас еще есть время в нее войти и попробовать загробастать себе рынок. Значит, ну, это такой совет. Пока что-то новое, знаете, есть такая хорошая поговорка «куйте, пока горячо». Вот, может быть, она актуальна. В конце сегодняшнего нашего разговора я хотел бы посоветовать разные штуки, которые связаны с тем, что мы с ребятами делаем. Значит, во-первых, посоветую всем нашу замечательную рассылку «Инициал», которую мы сделали в лайфхакере. Значит, ее подготовили наши редакторы, и в том числе Оксана Запевалова, и наш главный редактор Полина Накрайникова. Это история про то, как писать классные тексты. Мы взяли и переработали нашу редполитику. Изначально задача была повысить, точнее, упростить вход новых авторов внутрь лайфхакера, но мы решили сделать ее публичной, почему бы не поделиться со всеми. И там 12, если не ошибаюсь, писем про то, как хорошо писать, про наши принципы писательства. Я думаю, что для тех, кто в Кыргызстане пишет на русском языке, это может быть очень полезно. Помимо этого, у Инициала есть свой канал в Телеграме, и есть чат для авторов в Телеграме, тоже подписывайтесь, там могут быть какие-то полезные штуки для вас. В канале, собственно, информация, которой нет в рассылке, там есть какие-то полезные советы, которые не прочитаете в наших письмах, но начать можно с писем, это довольно полезная штука. Во-вторых, конференция МЕХ, это то, что мы делаем с Никитой, с Арсением и с Мишей Калашниковым, довольно давно уже делаем, 3 года, мы провели за это время 9 офлайн событий. На канале, на нашем YouTube-канале сейчас больше 45 видео. У нас принцип, что конференция, вход на конференцию платный, но все деньги, которые мы собираем с конференции, мы отправляем в помощь детям больным онкологией. Это нон-профит проект, а потом видео выкладываем бесплатно в сеть. И вот сейчас наши более чем 45 видео совместно набрали больше 1,5 миллиона просмотров. Если вы вдруг не смотрели наши видео смеха на YouTube, то вот вдруг у вас выдастся свободный вечерочек, посмотрите. Основное преимущество в том, что все это круто собрано, это лучшие докладчики, и это очень короткие доклады. Это 15-20 минут, ну вот в случае Андрея Конеева, как видите, 25, и в случае Артура Чапаряна 29, но он того стоит. Вот, смотрите, мы, в общем, стараемся быть максимально актуальными, и видео с последнего мероприятия по-прежнему появляются на канале, так что подписывайтесь и смотрите, буду рад, если вам это поможет. Вот, например, один из моих любимых кейсов последнего времени – это видеоролик с Максимом Мельниковым, он набрал практически 300 тысяч просмотров уже на сегодняшний день в социальной сети ВКонтакте. Значит, он называется «Сесть на бутылку или делать медиа в регионе». Максим рассказывает о том, как сложно бороться с предвзятым отношением и цензурой в региональных медиа. После этого доклада Максима весело уволили. Вот сейчас Максим переехал из Самары, живет в Москве. Точнее, я с ним недавно списывался, поскольку мы на самоизоляции. Максим живет последние несколько недель в Химках, наслаждается химкинским гостеприимством. Вот. Посмотрите, довольно интересный доклад. Мне кажется, что там есть и моменты, над которыми можно весело посмеяться, и какая-то общая польза, над которой можно погрустить или использовать ее в жизни. Еще мы с ребятами делаем теперь онлайн. Раньше это был офлайн курс, и поэтому приглашали в основном тех, кто живет в Москве, в Питере, и кому до нас легко добраться. Но сейчас мы делаем онлайн-курс «Деньги, пушки, контент». Он про то, как делать социальные сети, про то, как делать контент-маркетинг, и про то, как заниматься нативной рекламой, в том числе двухдневный, большой, плотный, 2 дня по 10 часов практически интенсив, который мы делаем с ребятами. Еще короткая ссылка на мой сайт radislav.ru. Тоже, вероятно, ссылка появится в общем количестве ссылок после этой лекции. Туда стараюсь добавлять какие-то важные штуки про переводы, статьи, интервью и конспекты. Как видите, все, что выходит от нашего лица, что важно не пропустить. Вот. И, наверное, на этом все. Сейчас я этот слайд открою, чтобы он был открыт. Вот. Это я
Вот. Слушай, мы уложились, мы в тайминге, все классно. Идеальный тайминг. У нас даже 2 Да, минуты лишние с тобой остались. Спасибо большое, Родион. Было безумно интересно. Презентация просто не, огненная. я рад. Отдельный респект за отсылку к Ильяхову, потому что Ильяхов — это, пожалуй, самый знаменитый редактор в русскоязычном сегменте, у которого я тоже в свое время проходила обучение, и который пишет на своем сайте, ссылка на который тоже будет, очень много полезных вещей, в принципе, для редакторов, издателей и для тех, кто работает в рекламе в том числе. Я сейчас расскажу нашим участникам, как у нас дела будут обстоять дальше. Перед тем, как мы перейдем к сессии вопросов, я бы попросила всех оставаться до самого конца, пожалуйста, это очень важно, потому что у нас в конце будет для вас также небольшой опросник. Это опросник с вашим фидбэком по поводу того, как вам зашло или не зашло вообще, в принципе, выступление Родиона. Нам очень важен фидбэк от вас, особенно в том контексте, какого рода информация вам нужна в дальнейшем, потому что мы подобные вещи, интервью с подобные вещи проводят часто, и нам очень важен фидбэк от аудитории, необходимость в каких продуктах или в каких вещах у вас есть, что вы хотите еще узнать, грубо говоря. Сейчас первый вопрос я задам как модератор от тебя. Я призываю всех... Да, тут меня поправляет команда. Очень важен момент, что вопрос анонимный, поэтому вы можете спокойно писать все, что вы чувствуете Все, или что хотите. испытываете, да, эмоции, которые у вас появились после этой презентации. Да, первый вопрос я задам от себя. Дальше, пока Родион отвечает на этот вопрос, я призываю всех писать свои вопросы в наш чат. И, возможно, у нас будут также вопросы из Фейсбука. Возможно, мы подключим нашу коллегу Валентину. Родион, у меня 2 вопроса в одном, если так можно, конечно. И один из них Давай. сугубо. Вот у тебя на слайдах было про гарантировать KPI. Мне интересно, как вы в лайфхакере, на какие вещи вы вообще обращаете внимание и какой инструмент вы используете для аналитики. То есть я поясню, у нас в Клопе это было так. Мы в первую очередь использовали Google Analytics, чтобы смотреть процент отказов, чтобы смотреть глубину просмотра, чтобы смотреть, в принципе, уникальных пользователей, сколько прочитала. И нам также важен был такой показатель, как среднее время чтения материала. И мы заметили очень прикольную вещь, что у нас в Клопе нативку читают намного дольше, чем редакционные материалы. То есть это, скорее всего, либо какие-то игрушки, и люди сидят, играют, и у них много времени на это уходит, либо это какие-то тесты, либо они действительно сами тексты тоже более вдумчиво и долго читали. И это было как бы безумно приятно и нам, и очень классно, мы это всегда рассказывали нашим рекламодателям. Так вот, мне интересно, на что вы обращаете внимание и через какой инструмент? У нас мы проводили эксперименты, подключали всякого рода редакционную аналитику дополнительную, там всякие OnTheIO и прочее. Они у нас почему-то не прижились. Наш основной инструмент — это Google Аналитика. Я считаю, что вот любого, у меня есть присказка, что любого медиа-менеджера можно определить по мобильному телефону. Вы заходите в его мобильный телефон и видите, что на первом экране у него стоит приложение Google Аналитики, потому что когда ты работаешь в медиа, у тебя не может не быть постоянного желания проверять реал-тайм. Ну, то есть сколько людей прямо сейчас на сайте, что они читают. Это какое-то невероятно важное знание, потому что мы, например, знаем, что в пятницу есть особенный реал-тайм, когда читают особенные статьи. В субботу есть особенный реал-тайм, когда читают особенные статьи. Если что-то пошло не так, значит, что-то происходит с людьми. Значит, есть какая-то другая новостная повестка, с ней нужно работать. Значит, у нас Google и Яндекс, во-первых, почему 2? Потому что некоторым клиентам важно отчитываться в Яндексе. Ну, вот они верифицировали внутри себя отчеты из Яндекса. Во-вторых, всегда нужна дублирующий контур, поэтому вот у нас Яндекс.Метрика — это дублирующий контур. Значит, на что мы смотрим? Ну, в целом на все то же самое. Ты абсолютно правильно сказала, что есть вот, мы условно разделяем на 2 категории, что есть категории качества и категории количества. Вот категория количества — это количество уникальных посетителей и конверсия в переходы на сайт клиента. Если такая задача стоит у материала, у нас в истории было много материалов, в которых конверсия была 0, потому что, значит, клиенту не нужно было переходить на сайт. Например, у нас была реклама Яндекса, нового поиска Яндекса, и людям и так понятно, что такое Яндекс, не нужно добавлять ссылки внутрь статьи и измерять их. Нужно просто рассказать, что у Яндекса обновились все алгоритмы поиска. И есть качественные показатели, это про доскроллы, про время внутри материала, про процент отказа и так далее. И то, и другое, собственно, важно показывать. Ну, и для себя в том числе важно разделять на качественные и количественные метрики, потому что они по-разному
влияют на оценку рекламной кампании. А с точки зрения KPI, значит, ну, довольно частый вопрос, я, наверное, просто отвечу здесь, даже несмотря на то, что у них не задавал. Значит, по KPI важно, ну, то есть многие спрашивают, а где же нам эти KPI взять, что мы можем гарантировать? Обычно, если вы входите в рынок нативной рекламы, думаете заниматься нативной рекламой, нужно провести какое-то количество тестов. Это и для клиентов актуально, и для медиа. То есть для клиентов это актуально, нужно пройтись по определенному количеству изданий, купить определенное количество нативной рекламы и выработать для себя внутри правила работы с нативной рекламой. А для клиентов, для изданий это актуально, нужно, там, не знаю, пройтись по 10-20 ваших клиентов, с которыми вы чаще всего работали до этого, предложить им какие-то дисконты, сделать с ними тестовые рекламные кампании, собрать эти данные на основе вот этих хотя бы базовых данных, сколько вы можете набирать просмотров, как это у вас работает, хорошо это читают или плохо читают, уже исходя из этого давать какие-то гарантии для клиентов. Вот так это работает. Супер, спасибо большое. У нас есть вопросик из чата. Алексей спрашивает, используете ли вы при сегментации и ориентации на аудиторию какие-то вещи из психологии, например, психотипы или акцентуации характера? Не, я думаю, что не, я думаю, что нет. Слушай, сегментация для, ну, давай так, очень важно делать прям супер дикую сегментацию, классно делать для бизнеса, у которого юнит-экономика. Это прям очень важно. Для медиа достаточно просто понять, кто, хотя это для нас все еще большой вопрос, обсуждаемый внутри, кто является нашей core-аудиторией, ну, типа, кто наше ядро, кто наши основные читатели, потому что, ну, это те люди, в которых мы целимся, и понимать, где аудитории, которые рядом с этим, потому что, возможно, это зона для роста. Поэтому ответ нет, мы не используем психотипы, мы просто смотрим на геоданные, мы смотрим на возраст, пол и интересы, которые с помощью, ну, почему люди приходят к нам на площадку. Вот. Супер. У нас есть еще один вопрос. Вопрос по бриф. С чего начать или как начать его разработку? Что важно именно в контексте нативки, конечно же? Да, в целом все то же самое. Важно понимать с брифом следующие тезисы. Брифы никто не любит. Брифы очень любят исполнители, ну, в смысле подрядчики. В этом плане издание подрядчик, и издание обязано любить брифы, потому что чем больше у нас информации на входе, тем лучше мы сделаем свою работу. Но брифы никто не любит заполнять, потому что, объясню, с точки зрения, кажется, человеческой коммуникации, это слегка, это работает следующим образом. Мы и так вам платим деньги за рекламу, давайте вы сами там все как-то заполните, а мы не хотим тратить время и силы на то, чтобы заполнять хороший бриф. Бывает такое, что их не заполняют, но это не повод отчаиваться, можно заполнить бриф самому за клиента. Для этого нужно просто составить вопросы, сходить к клиенту, позвонить и все с его слов записать подробно. С чего начинается бриф? Да в целом ничего особенного. Ну, то есть какие цели, какие задачи, что за продукт, какое у этого продукта уникальное торговое предложение, кто конкуренты, чтобы мы могли посмотреть на них, что они делают, и попробовать от них отстроиться. И я очень люблю пункт в брифе, который мне кажется очень важным, какая у вас головная боль. Ну, то есть у нас есть такой подход, общаться с клиентами, как будто ты врач. Вот ты приходишь и говоришь, рассказывайте мне все, что у вас есть, все, что у вас болит, и это вот максимально честная коммуникация, потому что если, ну, кажется, что в таком формате нативная реклама получится гораздо лучше. Вот. Круто, спасибо большое. У нас есть несколько вопросов с Фейсбука. Сейчас коллеги помогут мне, нашу замечательную коллегу Валентину, которая сама эти вопросы нам озвучит. Давай. Здравствуйте, коллеги. У нас с Фейсбука 4 вопроса. Первый вопрос от Айгуль Бакеевой, которая спрашивает, как вы считаете, стоит ли упоминать читателям, что данный продукт рекламный, а не обычный материал? Да, ну, я считаю, что да. Это довольно спорный момент, и у разных медиа-менеджеров мнение будет разное. Я считаю, что да, потому что, во-первых, мы, как бы, ну, возвращаясь к тезису про сложность сбора аудитории, найти аудиторию сложно, медиа вырастить очень сложно, а потерять аудиторию довольно просто. Ну, или, по крайней мере, сделать так, что аудитория
станет вам доверять меньше или разочаруется. А, напомню, нативная реклама – это инструмент шеринга доверия. Вот поэтому кажется, что доверие между аудиторией и медиа – это очень важный ресурс. А кажется, что такие штуки, которые, ну, практика рекламы без указания о том, что это коммерческий материал, это работает против доверия. Наверное, вот так. Вот. Мне кажется, это исчерпывающий ответ. Спасибо, Родион. Второй вопрос у нас от Равшана Личаню. И он спрашивает, насколько юмор и ирония улучшают нативную рекламу там, где они уместны. Ой, супер улучшают. Я считаю, что юмор и ирония... Знаете, я могу даже использовать такое довольно грубое слово, но мне очень нравится это слово «слабоумие». Вот знаете, это из словосочетания «слабоумие» и «отвага». Вот мне кажется, слабоумие и отвага на рынке нативной рекламы – это очень классно, потому что когда вы придумываете какие-то супер отбитые идеи, неочевидные, странные, психоделические, это всегда очень хорошо заходит, потому что это какие-то неожиданные всплески эмоций рождает, и кажется, что это прям хорошие кейсы. Короче, но есть классное правило, есть Паша Федоров, наш шеф-редактор, и заодно управляющий редактор в нашем конструкторском бюро «Полиндром». У Паши есть классная статья про то, когда можно шутить и когда нельзя. Она довольно короткая. Значит, если вы можете шутить, то шутите. Если у вас не получается, лучше не шутите. Это правда. Если получается шутить, если получается делать весело и отбито, надо делать. Ну, это классно, потому что важно помнить, что у людей в жизни очень много всего серьезного, сложного, что у них вызывает разного рода дискомфорт. Если вы можете подарить приятные позитивные эмоции, подарите. Такой ответ. И еще один вопрос от Равшана Личаню. Часто ли путают, боюсь ошибиться и неправильно прочитать, Родина с Эдом Шираном? Родиона имеется в виду, наверное. Да. Нет, не знаю, ни разу такого не было. Я даже не знаю, хорошо это или плохо, что в чьем-то сознании я похож на Эда Ширана, но нет, ни разу такого не было. К сожалению или к счастью, не знаю. Окей. И еще один вопрос от Асель Сардари. Она спрашивает, можно узнать, сколько человек сейчас работает в лайфхакере, в офисе и удаленно, и сколько человек начинали этот проект? И если можно, хотя бы кратко, один день из жизни издания. Начинали очень давно, нам, по-моему, в этом году уже 13 лет, и начинался он, собственно, 12 лет назад. Значит, на старте было очень мало людей. Лайфхакер был одним из проектов такого бюро благостроения буферной бухты. Там было несколько проектов, в том числе проект «Интернетные штучки», который со временем был продан, но до сих пор, кстати, существует. Сейчас, ну, то есть начиналось там буквально с 2-3 человек и нескольких авторов на сделке. Сейчас в Лайфхакере работает практически 100 человек. У нас 2 офиса, один в Ульяновске, потому что родина лайфхакера – это Ульяновский, там у нас большой офис, и маленький офис в Москве, здесь продажи, креатив и коммерческая редакция. Один день из жизни, ну, он довольно такой, ну, типа, не знаю, как это описать структурно, ну, типа, первый просыпается редакция, идут вычитывать, публиковать, писать новые материалы, потому что у них план на день и так далее. Потом просыпается коммерческая служба, потому что клиенты встают попозже, чем редакция, и начинают, там, типа, не знаю, придумывать, ну, решают клиентские брифы, делают сделки, переписываются с клиентами, уточняют подробности. Коммерческая редакция пишет коммерческие материалы, разработка что-нибудь дебажит, значит, бэк-офис готовит какие-нибудь документы на отправку. В общем, мы довольно большая компания, поэтому описать коротко один день из жизни лайфхакера, он напряженный, работы много. В конце все заканчивается тем, что поздно вечером остается работать человек 5, там, типа главред, издатель Алексей Пономарь, я, и мы там созваниваемся и такие, блин, кажется, еще остались дела. Вот, как-то так. Супер, спасибо большое. Тут в чате появился еще один буквально супер короткий вопрос. Вечный вопрос между редакцией и рекламным отделом. Стена или сотрудничество? Конечно же, в контексте нативки. Да, понятно. Я считаю, что, значит,
Я считаю, что абсолютно плотная стена – это плохо, потому что в целом коммерческая редакция и обычная работают по общим принципам. Поэтому да, стена, наверное, нужна. Это отдельный штат. Люди, которые делают нативную рекламу, они как бы сотрудники редакции, но это отдельная редакция. Важно сделать такую стену, чтобы через нее можно было передавать записочки и перекрикиваться, вот, чтобы коммуникация все равно оставалась, потому что в противном случае возникают вопросы, когда у коммерческой редакции и у обычной редакции выходят одинаковые материалы, например, что довольно плохо обычно сказывается либо на редакционном материале, либо на коммерческом. Во-вторых, есть такие издания, которые очень сильно отстраивают свою коммерцию от редакции, и там иногда возникает ситуация из разряда «не стыдно, стыдно», потому что, типа, вроде бы издание приличное, выходит большой специальный проект про гомеопатию или какое-нибудь лекарство, у которого... Лекарство. Значит, средство, которое работает на непонятно как, настолько непонятно, что даже его авторы не могут до конца объяснить действие и начинают использовать слово «квантовый» в описании. Ну вот. И ты приходишь к редакции и говоришь: ребята, ну что же у вас там происходит? Вот, а главный редактор тебе говорит, типа, знаешь, у нас коммерция вообще отдельно от нас, мы не знаем, что там происходит. Ну вот, это их дело. Кажется, что на длинную перспективу это грустная история, потому что тот же самый главред рано или поздно поймет, что, кажется, он главред не всего того, что происходит в издании, и у него должно быть право голоса и возможность давать фидбэк по любым коммерческим материалам в том числе. Вот. То есть это всегда вопрос про компромисс, но это точно это точно история с двусторонней связью. Просто это делают разные люди, но они должны коммуницировать. Точно, да. Понятно. Спасибо большое, Родион. Было очень интересно тебя послушать. За ответы на вопросы тоже большое спасибо. Ну, прикольно получилось. Приходил ты к нам спикером Родионом сюда, в Кыргызстан, рассказать про нативку, а в итоге превратился в Эда Ширана, и там еще в чате писали, что это Тормунд из «Игры престолов» рассказывает про нативку. Спасибо большое, Родион. Я попрошу моих коллег сейчас помочь мне с опросником. Я бы хотела еще раз напомнить, что опросник у нас анонимный. Результаты выводиться на экран, скорее всего, не будут. Поэтому, пожалуйста, призываю вас очень активно голосовать. Также на сайте menti.com. На этот раз у нас будет код 38044. Я думаю, что пока люди голосуют, мы можем на этом потихоньку заканчивать. Хотела бы еще раз от лица команды Интерньюз и от лица организаторов вообще, в принципе, поблагодарить всех участников за то, что пришли. Тема нативной рекламы очень важна, и вообще тема монетизации изданий, особенно в такое непростое время, как сейчас, коронавирусное, можно так сказать, это очень важная тема, поэтому спасибо большое за то, что присоединились, и это очень актуально.